Багато людей наших обурюються, коли бачать, в яких умовах росіяни живуть, тобто хороше харчування, приємне місце для життя. Чому ми настільки толерантні до них, зважаючи на те, як вони ставляться до нас ну, в плані того, що вони виробляють тут? Ну, то скорее вопрос нетолерантности, в гуманности плюс э, Женевские конвенции. Украина чем отличается от Российской Федерации? Это тем, что, во-первых, мы демократическое государство и э, придерживаемся всех норм гуманитарного права. И что касается по вопросам обращения с военнопленными, это нормы Женевских конвенций. Украина не может нарушать, да и в принципе у нас нет такого желания. Таким образом, мы показываем как всему миру, так и в принципе России, как нужно обращаться с военнопленными, с теми людьми, которые уже не несут угрозу, собственно. И э, согласно всех норм Женевских конвенций, они находятся в очень комфортных условиях, тут скрывать нечего. Есть очень много материалов на эту тему с лагеря для военнопленных. Отличные условия, у них график ежедневный, там все идет как по плану, возможность отдыха. Есть... Церковь есть, если мусульманин, это отдельный кабинет, сделан с окнами на восток, чтобы молиться. Есть возможность поиграть в футбол, в шахматы, посмотреть телевизор, почитать книги. Есть возможность поработать, согласно норм Женевской конвенции. Плюс ко всему офицеры могут не работать. Но, как правило, работают все, потому что ничего не делать – это ну, не вариант, они не желают. Медчасть с ремонтом, с новым оборудованием, там предоставляется медпомощь как тем, кто прям нуждается, и те, кто обращается, естественно, все необходимое они получают.